Відрвалися на покопушечки. Тут хутор стояв. Це полі туди. тут ходили. А тут тільки викурчували. Трохи. Тут тоже стояли дома. Зараз тут походили, тут сіли. Щас ми тут так ходить. Така краса. советик. Ранний советик, одна копейка. Ранний совет, одна копейка. Одна копейка, ранний совет. И просто сам убытенький. Так что маем одну копейку, ранние советы. Первая монетка. Забираем местные монеты. У нас сигнальчик хороший. За ямки. Не А вот наша монетосина. Классно. Станька. Две копейки. Тысячу. 873 или 78 у да. Александр у нас. Ну да, Александр там. Есть у нас двушечка такая классная. Экран классный был. Охран будет, да, будет классный. Есть такая двушечка у нас этого. Александр. 1800. Добираем. Есть у нас такая классная двушка. Здесь нахит тут прямо здесь все ямочки. еще и такая находочка, что я, по-моему, офигел видно. Находочка вот. И тем мне кажется, что динарик. Серебро. Серебро. И сто процентов все что динарик. Динарик. Откуда тут динарик? Тут что, черники были? Ага, вот он еще. Ясно. Динарик. Сто процентов это динарик. Сто процентов. Забираем. Сейчас будем тут нуждаться, сто процентов это динарик. забираем. А, а, пришли мы трохи на другое место, и тут хутор стоял здоровенный. Здоровенный, здоровенный хутор. А вот там он, да, где то белое пятно, Он же пан. И на картах Идем, идем там искать. А, тут у нас есть Сразу. 95. 95. Ага, во, наш сигнальчик. Во, монитор. Капуста. Капуста, правда, чуть-чуть надломана. но капуста. Ну, вот окей, там курица такая. Здесь курица. Убираем. Тост. Сигнал все ямки. 62, а, вот она. Две копейки советы. Две копейки советы. Ну, чуть-чуть для пизненьки. Две копейки советы. Две копейки えっ 一样的。

вот пока у нас трешка. Ранние советы. Вот она. Трешка. Моя трешка. Ранние советы. Вот, конечно, Забираем. Монеток нас у нас монетка. Монетка И вот она Опять трешка Ранний совет 30 тридцать год Ага, наверное здесь тридцать пятый Тридцать седьмой Тридцать год

96. а вот наш сигнальчик вот а, -а, -а пять так чине а нет. копейки 5 копеек да масон 4 копейки масон 2 копейки Я еще лка ты масон Масон, А я, значит, под лопату его трогал. то не я. Это было зацеплено до нас. Масон. 1838. Масон. Две копейки масон. Что, мы трошки от масона прошли, до да масон нашли. И у нас опять и сигнал. 97. И вот он. Ця лиса. Ця лиса, ну. Монітос. Ну, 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 від масона буквально пару шашків. Ну, може, це срібло. Непонятно. Збираємо. Є на наш одного монетка. Ну це само, справно висоваденька. Ну нічого. Думаю, по ми може у нас сигналчик, 72. Жаль, що поломане. Ось така у нас, Ех. Жаль, що поломано. задней части. Вот такая красота выпала. Классно. Классно, да? Шикарно такая красотень выпала. Жаль, что поломана, Вот так вот на на двух сторонах. Ну Классная штука Вот такие наши тетенки Классные у нас Забираем Все знают, кто по сутой А он буквально одежды чуть-чуть А, ты у нас медальончик выпадает Медальон, ушко что там вот такие медальон на Вот такие медальончик. Забираем. Там есть что-то на нем. Вот И медальончик Ушко на Медальончик. Уж подсиденько. На нем Забираем. Есть медальончик есть у нас медальон. Здесь у нас сигнальчик. 96, 95. А вот она. Даже и копать не пришлось. Вот она. Даже и копать не пришлось. Вот такая у нас копейка, скорее всего. Да, это копейка. Куртка такая вот, А 1820, 1822 рик, 1822 рик, это копейка, хорошая есть монетка у нас, даже не пришлось копать, прямо так лежало. круто, круто, да, круто, даже не пришлось копать, она лежала, такая у нас монетка, Забираем. сигнальчик. Да, вот наш сигнатчик. три копейки. А не. Да нет, три копейки. Ранее суеты, три копейки вздуло чуть-чуть. Чуть-чуть вздуло. Три копейки, Ранние не свет. Вот. Рыбачуйки, но ранние советы. Забираем три копейки. Если мальчик.

первого звука. потом получается еще еще чуть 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 сигнал, сигналчик, Классный сигналчик. И вот наша

Храм должен быть хороший. душечку. Вот такая она у нас капуста. Капуста! Собираем капусту. Здесь у нас сигнальчик.

15 копеек 59 руку вот точно что -то, я не помню что... ну стоит трохи денег забираем десяточку так на а у нас еще а не сюда а их потому а что тут монет сюда ага. да давно не ходили его забирали а, тики тики видишь что он до 10 копеек я нашел и вот пожалуйста еще одна монетка на копеечка проверить Я уже выпшем ну, Я думаю что она отмеется она просто грязка ну копейка набираем лучше монет не едут медленно полеты главное. Надо на следующий выходить за 91. И вот у нас монетосина. Копейка. Копейка. Одна копейка.

О -о -о. Nice. Вот это знахідка! Вот это я знахідку нашел! Mm -hmm. На ну, вам знахідка? Охо-хо! Охо-хо А знахідка-то охо-хо! хо, -хо. О -хо, -хо. Охо-хо-хика Вообще знахать-ка Охо-хо И що це у нас охо-хо вот так Красный Ну, закругляемся. Такая тут краса. Рисунечко выходит. Краса. Надо сюда приезжать. Потому что монеты полезли, есть монеты. И уж у нас по находкам он на динарик, скорее всего. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь царей. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Советик. Такие обломанные классные. Этот немецкая пуга немецкая. Это что-то что? -то а, вот такой гвоздь программы. Крутый, да? Все, вот сколько монетки мы нарыли. Монетки классные. Все, рулимо домой до побачення.